С понедельника по пятницу, будто бы назад время пятится. Мы были нигде, плавали в мутной воде, различимы едва в обстоятельствах. Я бы не увидел тебя среди миллиона прохожих. Это мне не нравится, и тебе не нравится тоже. Я бы не заметил тебя и прошел бы мимо при встрече, если бы не пятница, если бы не пятница вечер. Если бы не пятница! Воу-воу-воу! Ну что, весна идет, душа поет. Конечно, как же встречать самый женственный день в году без музыки? И что предпочитают слушать хабаровчанки 8 марта? Найти ответы на эти вопросы нам сегодня помогут наши старые, добрые, любимые друзья из группы «Вишневый».